Я думаю, ведь не бывает плохих и хороших людей. А тех, кто себя презирает, жизнь наказала гораздо сильней. Есть люди, озлоблены миром, и в них нет ни капли добра. Но стоит подумать, за что так они утратили веру в себя. Подумаешь, и хочется плакать. Ведь нет здесь вины никакой. В их жизни не было счастья. А скажет потом, что ты просто плохой. А он лишь хотел быть счастливым. Плохого и думать не мог. Он просто мечтал быть любимым. А вы угоняли его за порог. Я думаю, ведь не бывает плохих и хороших людей. Мы просто порой забываем, что нужно нам быть немного мудрее.